Привет, ребята! Ну что, друзья, сегодня мы на просторах Чигиринского водохранилища. Вернулась немножечко зима к нам обратно. И я подумал, почему бы не выбраться на лед. Сегодня, как я уже сказал, на Чигиринке мы будем пробовать подлещика ловить. Я на русле расположился, глубина где-то порядка 7 метров. Будем что-то пробовать. Ветер такой северный, такой какой-то неемкий сегодня такой. Немножко задувает, неприятно. Но, тем не менее, будем пробовать, будем ловить. Я закормил серию лунок и буду периодически их обходить. Давайте начнем. Я закормился уже. Просто интересно, уже хочется проверить, что на них подошла рыбка или нет. Вот такие у нас тут просторы. Давайте начнем. Ну, ловись, рыбка большая, маленькая. А лучше большая. Килограммчик нужен. Сегодня лещик один. Ну что, первый подъем, друзья. Один я проморгал. Ну и тут небольшой подлещик по ходу идет. Да. Это даже не подлещик, это густера. Вот такая вот густерочка. Первая рыба, ну что, открылись. Такой красивый, уверенный подъем. И первая рыба на льду. Вот такой мормышкой ловлю, вольфрамовой. Она хорошо тонет. Леска может быть и толстовата. Сейчас у меня здесь 0,12. Ну, я же надеюсь леща словить за килограмм весом. Хотя бы. Но можно было бы и 0,10 даже. Ну, ладно, посмотрим, какой сегодня будет клев. А там, может быть, и переобуемся на что-нибудь потоньше. Пяток мотылей. Пока на игру не берет. Я пробовал играть только на стоячку. Интереснее, конечно же, на игру. Ну, надо так как-то настраиваться. Как есть, так и пробовать ее ловить, рыбку. Не хочет на игру, на стоячку. Ну что ж, будем так пробовать. Сегодня ветер такой не слабый. Немного мешает ловить, конечно. Но на стоячку нормально. Так. Одна есть. 9 час сейчас. Я закормил порядка где-то 7 лунок. По 2 кормушки таких больших туда дал с лиманником. Ну, посмотрим, что будет дальше. Прикорка РС у меня. Ну, сегодня с РСом я приехал. Не с вапиком, с РСом. Бывало и с ним я хорошо отлавливался. На меня пошла. Вот здесь уже. Ну, немножко, наверное, покрупнее рыбка будет. Угу. Это подлещик, ребят. Вот он. Вот он какой. Немножечко поиграл и на стоячку. И вот он не заставил себя долго ждать. Вот он такой красавчик. Холодный такой. Поехали дальше. Конечно, приятнее ловить, когда метров 5. Ты быстрее топишь мормышку. А здесь все-таки 7 метров. Ну, мормышка, в принципе, вольфрамовая. Она тонет хорошо. Так, смотрите, как улетает, если видно. Это на 12 леске. А если на 0,10, не говоря уже про 0,8, вообще было бы здорово. Немножечко поиграем. На игру поклевок я не видел еще. Вот на стоячку
Как-то она еще отзывается. Ладно, проверим следующую лунку. Да, вот с лиманником сейчас у нас будут проблемы, друзья. В связи с этими событиями неприятными. Кто нам его будет доставлять сюда и откуда? Ну да, ветерок завывает. Не критично, так спиной сел. И... Вот. Видели, прижимчик был? Поторопился, может быть, не вложила ему в рот мормышечку. Ну что, такая плотвичка клюнула, решил пройтись чертиком вот таким. Ну, поклевочка есть. Ну вот с третьей проводки плотва. Еще одна. Небольшая, но поклевывает. Моя любимая безмотыльная ловля. Я по большому счету раньше только так и ловил. Сейчас что-то на мотыля начинаю переключаться. Ну что, что-то идет. Небольшая рыба. Ну хотя как. Таранный такой вариант. Пойдет. Нормальный подлещик. Пивной такой. Освежим мотыля немного. Пойдет, хватит. Поехали за следующим. Ну вот эта лунка так более-менее работает. Штуки 4 я проскочил, нет поклевок. Вернулся на эту, здесь опять сразу выложила. Давай, еще раз. Сидит. Ну, это уже получше. Вот. На стоячку немножко поиграешь и... Да хоть пару штук есть уже? Ну.
Он ваш пацан там сидит. Вас Сергей зовут? Ну, это Володя. Ну там он сидит, он тоже тягает потихонечку так. Он все время тягает. Что летом, что зимой, что весной, что зимой. Это такой человек, что всегда ловит. Не, я просто чисто на стоячку поставил, думаю, посмотрю ради интереса, где что, как оно, блядь. С дома просто поехал, думаю, посмотрю на чигринки что-то ради интереса. Угу. Смотрю, раз ну подошел, смотрю, тягает, ну пожалуй, такую уж самую подешевую. Ну мне понравилось, поклевка какая-то раз, а нет, это не подешевка, блядь, пойду отсюда, пойду на другую лунку. Ну ясно. Не, он молодец, он хорошо ловит. Нет, мне понравилось, ну в такую погоду это надо еще, блядь, терпение, чтобы ловить, блядь. Ну, еще один небольшой. Есть. Да, вот, всё. Ну, короче, А я заговорился с вами, смотрю, кивок уже ровный. в итоге вся деревня, блядь, потом друг меня, блядь, тоже покойный яйца, блядь. Все лямо плохо. Куда ты все ездишь, даже ловишь штуку. Я вот уже научил эти штуковки, блядь, раз попробовал, со мной поехал. Да и вдарил все эти штуковки, блядь. Тоже интересно, Ездишь, чего. я говорю, Что был подъемчик. Ну, что там идет? Ну, батенька, это хороший. Ну вот. я отвернулся, а то, блядь, думаю, блядь, что не глядеть. Да? Ну да, ты зачем? Ну вот. Да. Не килограмм, но... Вот они мне подымали тут, а я разговариваю, не вижу. Хороший жлещик. Ладно, еще минуту поставить, интересно. Ну, это, я считаю, уже неплохой такой подлещик. Я не знаю, граммов 700-800 он должен быть, по-любому. Не взял я сегодня весы, забыл их дома. Так бы можно было бы взвесить. Ну, ветер, ребята, ё-моё, бляха, такой пронизывающий, северный. Руки коченеют. Пришлось тут мормышку перевязывать. Бляха, с трудом я все это сделал. Закоченели пальцы, руки. Ну, ничего, будем продолжать. Ну что, еще один красавчик. Я уже не включал как-то камеру. Завозился с ним. Вот он подлещик. Вот это хорошая у меня луночка. Практически всю рыбу дает. Вот за краешек губы, небольшая мормышка. Вот подлещик. Класс. Да, тяжелые такие условия, ветрище такой, но иногда поклевывает. Иногда рыбка клюет. Ну что, пройдемся чертом. Бежим эти луночки. Может быть, на безмотылку что-нибудь будет. Опа! Обрыв. Да не, сход просто. Как так? Вот это да. И кто там был такой? Да. Вот так вот. Мне почему-то показалось, что я оборвал. Нет, сошла рыба. Ну, там что-то жесткое было. Ага. Кто-то, значит, здесь и есть под луночкой. Ветер мешает. Не получается стабильную игру задать. Ну что, друзья, к вечеру рыба совсем перестала отзываться. Клев вообще сошел на нет. Надо Володе позвонить, я не знаю, как у него. Ну, вот такой вот небогатый улов-то у меня сегодня. Один более-менее подлещик такой. Ну, вот такая вот, можно сказать, шляпа. Хотя, я доволен.
все равно что-то есть, пожарить на сковородку запросто хватит. Что еще нужно? В такую погоду я выжил, мне кажется, все, что можно. Ветер ужасный, северный такой, холодный. Он и ни на секунду как-то не смолкал. Все дует и дует и дует с таким напором. Мы еще половим, конечно. Я просто сейчас снял рыбку, потому что еще более-менее светло. Мы еще побудем, может быть, что-то еще и выцепим. Но как-то так. Такая рыбалка сегодня получилась. Какая есть. Ладно, ребята, будем прощаться. Подписывайтесь на канал, берегите себя. Берегите своих близких. Мир всем на земле. Всего вам хорошего. Подписывайтесь на канал. До встречи. Встретимся еще. Еще порыбачим. Может, даже еще и по льду, потому что погода обещает быть такой еще морозный по ночам. Он еще будет стоять, лед хороший еще здесь. Так что до встречи. Все, пока. Пока, друзья.